Всем привет! Вчера заказали на розетке заварочный чайник. Написано, что жаропрочное стекло с остальным фильтром. Откроем, проверим. Также могу поблагодарить за быструю доставку. Забрали мы в точке выдачи розетки. Давайте открывать. В коробке у нас кроме чайника больше ничего нету. Вот такой вот чайник пришел. То есть здесь открывается крышка еще. И достается фильтр. Сам чайник еще. Вроде бы прочный, хороший. Давайте попробуем заварить и проверить. Так, у нас закипела вода, поэтому сейчас будем проверять. Открываем крышку. Здесь специально это, в которое мы сейчас будем засыпать чай. И заливаем. И закрываем. Оставим сейчас завариться. Как заварится, тоже покажем все. Итак, у нас заварился уже чай. Так, что я могу заметить? Что ручка у нас не скользит и не нагревается. Это очень удобно и классно, как по-моему. Давайте наливать. Я налила немного. То есть наливается тоже очень удобно. Как мы видим, никаких ни чаинок, ни ворсинок нет. Можем тоже поднять, посмотреть. Ничего нету. То есть, как мы видим, заварочный чайник от розетки очень хороший, поэтому всем советуем. Всем пока!